Я радий перемозі, але не задоволений фінальною частиною сьогоднішньої гри. В мене була жорстка розмова з гравцями, адже ми не мали права піддаватись на провокації. Не думаю, що це професійно та цивілізовано. Вважаю, що зі сторони суддів все було коректно. В першому таймі пенальті не було. Це була симуляція мхітаряна. Що ж до пенальті у ворота Дніпра, то вони навіть не обговорюються стосовно червоної картки Степаненко, то вона була також справедливою. Але спочатку ротань повинен був вилучений за жорстоку гру проти Едуардо. Uh, ну, первое, я недоволен судейством, мы собирались поменять Чуберячка, но арбитр не позволил нам это сделать. Не смогли мы его uh, впустить, uh, не он игру. И вот в тот момент, когда мы собирались его уже поменять, я думаю, что совершенно несправедливым было удаление Чуберячка. Ну и, конечно, распределение карточек было uh, совершенно несправедливым, неравным по отношению к одной и к другой команде. Против шахтер ты играешь здесь. Это само по себе сложно. Magnífico equipo, потому что у них прекрасная команда. Me Давайте все еще приправим другими чем-то обстоятельствами. Что pues, меня удивляет, digais, то, то что que вы говорите, что да, арбитраж, это нормально что-то здесь такое decir, или нет? Что, что aquí. Aquí здесь, здесь, здесь нормально такое? Такое обстоятельство, normal. что это обычная ситуация, что плохо свисят а, по отношению к команде, которая приехала сюда играть. Digais, это, я не понимаю, это что нормально? Меня no. это удивляет. Получается, что все команды, которые мы приезжаем сюда и играем, в качестве гостей здесь, мы должны бороться также и против этого обстоятельства. Entonces, es que обстоятельства, Porque в общем, в итоге, ser, Шатер всегда выигрывает ser, на, своем поле, ser, eh? на своем поле, кроме того, что это лучшая команда. Я считаю, ser, что это лучшая команда сама по miro себе. Miro tipo, и, и не нужно никакой помощи этой команде для того, чтобы выигрывать. Но сегодня эта помощь была...